Всем привет! В этом видео я покажу, как я раскрашу таких вот котиков. Вот. Я беру гуашевые краски, подстилку и магниты. Эти кисточки и все такое. Так, теперь берем цвет наш любимый. И разукрашиваем. Сейчас покажу, как у меня получается. Летели облака, летели далеко, как мамина рука, как папина трико, как рыбы корабли, как мысли дурака над стеклами земли. Летели облака, летели облака. Летели купола, дороги и цветы, звоня в колокола, беспечные, как ты, как капли молока, как здравствуй и прощай, как недопитый чай. Летели облака, летели облака. Летели облака. Теперь мы берем красный цвет и рисуем носик. Можно взять розовый, но я лично возьму лучше красный. Упс. Берем салфетку или же любую тряпочку и вот так вот раз. Блин. Бедный мой котик. Сейчас мы это исправим. И по котику стыдно. Красный. В общем, как-то. Теперь мы берем наш магнит. Отрезаем кусочек. Сейчас. Вот он. Нет, сейчас. Подождите. Я не могу с телефоном это сделать. Да блин. В общем, вот я отрезала. Теперь мы отдираем эту клееночку. Вот я отделала. Теперь мы сворачиваем нашего котика и прилепляем. Вот. И мы лепим его на холодильник. Так. Вот мы его прилепляем. У меня также еще есть желтый котик, черный котик. Так, я его обосветила. Вот. И желтый. Так, готов, я с него заканчиваю. Ну ладно, пока.